Меня зовут Ирина, я из города Вологды, мне 36 лет, у меня 2 сына, старшему сыну 10 лет. С рождения у нас был атопический дерматит, который перешел в хронический насморк. На фоне вирусной инфекции данный насморк переходил в бронхи, и был бесконечный кашель. Традиционная медицина не справлялась, мы не получали результатов, приходилось делать ингаляции с гормональными препаратами. Ребенку приходилось контролировать данный процесс, чтобы была всегда сделана ингаляция вовремя, чтобы он мог полноценно учиться, посещать секции, ходить в музыкальную школу. Полгода назад меня познакомили с концепцией здоровья кораллового клуба, и через 2 месяца мы увидели первые результаты. Ребенок стал самостоятельно дышать, пропал ночной кашель, за что я безмерно благодарна коралловому клубу за его качественные продукты и восстановление здоровья.